Сегодня я вам покажу, как сделать коробочку для лизуна. Все, что нам понадобится, это простой карандаш, ножницы и сама коробочка. Я использую дубли, так как она очень веселая, мне кажется. Вот. И она очень удобная. Знаете, она и небольшая, и не маленькая. То есть получился и мы не, не, не выбросим, добрый, вот и мы оставим вот эти как называем крылышки и вот я сделала еще два еще один на третий, то есть если вы хотите взять плизу нас с собой, то вы можете использовать какие-нибудь прикольные декоративные ниточки, я использую фиолетовую вот это вот сейчас я вам покажу я использую красный, потому что у меня, лизон у меня красный. Вот. Возьму нем немножко ниточек красненьких. Кстати, этот лизун был очень классный. В общем, я выбрала вот эту штуку. Ее зовут Люмпи. Крепим хорошо. Вот. Чтобы, чтобы, если что, не проспать. Итак. Чуть я очень долго. 对呀，没有。 Кстати, эта коробочка очень удобная, я советую. Я хочу максимально крепенько. Кстати, лизуна можно купить в любом ларьке за 50 рублей. Это маленького, большого за 200 лизунков. Ну так вот. Э, хочу поговорить о лизунах. Как их растить. Многие считают, что нужно в воду лизуна вкатывать соль. На самом деле, не только соль. Соль и сахар. Ведь сахар очень полезное вещество, и оно, знаете, очень даже пригодно. Ну так вот, я вот сделала... Вы, наверное, устали. вообще вот у меня красненький телезончик. Чтобы она влезла вот так. Остается крыло. Ну, конечно, мы не забудем, что нужно немножко покапать. Нужно немножко покапать. Вот буквально одну капельку. Одну капельку она весит. То есть даже меньше. Соли. Вот, немножечко. Ну что ж, всем пока!